тут написано вверх, да? Что Да. она делает? Поднимает. Ага. А кнопка вниз? А вниз идет. Ага. А вот эта кнопка что за кнопка? Это которую звонить можно. Панель управления установленного на днях подъемника Халима Евлоева уже успела освоить. Только специалисты наладили работу лифта, как девочка начала пользоваться установкой. Посильную помощь оказывает и младшая сестра Салима. Поездки в лифте для детей напоминают небольшую игру, но вот для старших это серьезная помощь. Хоть и живет семья только на первом этаже, лестничный пролет превращался в настоящее испытание. У Халимы с рождения редкая и сложная болезнь – спина бифида, и она не чувствует нижние конечности. Раньше у нас не было лифта. И как ты поднималась? Меня мама поднимала. Было сложно ей? Да, очень. Вот сейчас я могу сама. Вздохнуть с облегчением могут и жильцы дома рядом. На втором этаже по Мальсагова 46 также проживает другой колясочник. Мухаммед Евлоев до 3 лет мог ходить, был активным ребенком, а после серьезно заболел. Недуг приковал его к инвалидному креслу. Сам управиться с подъемным механизмом Мухаммед не может. Мало сил в руках, чтобы поднять или опустить защитные элементы. А вот поуправлять лифтом всегда готов. Удобно, можно и по лифте спускаться, и потом на лифте спускаться. Раньше я всегда с папой ходил. Он меня носил каждый раз внизу. Потом велик мой поднимались так. А сейчас я сам могу спускаться. А рулить лифтом нравится тебе? Рулить нравится. Я бы еще раз покатался. Пользоваться устройством просто. Для того, чтобы вызвать лифт, когда необходимо подняться наверх, достаточно нажать кнопку на пульте вызова, расположенном у входа в подъезд. Такое же устройство есть и наверху, рядом с лестницей, чтобы платформу можно было вызвать для спуска. Я бы хотел дать пожелание всем главам городов и районов, чтобы они точно так же подходили к людям ограниченной возможности. Не сказать, что детям также есть и взрослые, которые передвигаются у нас на колясках, чтобы они для них максимально создавали условия. А завтра мы не знаем, что и со здоровым человеком случится. Многие случаи, я бы не пожелал, конечно, никому. Ну, на все воля Всевышнего, от нас это не зависит. А также создавая для них условия, именно для них много не надо. Для них нужен просто пандус, где есть электронный, где есть механический, чтобы они могли свободно передвигаться. Это также съезды на тротуарах. Всего по Магасу установили 2 таких подъемника. В обоих случаях их приобрели под конкретных людей. Средства на покупку выделила администрация города. К нам обратились жители многоквартирных домов, расположенных по улице Мальсагова 46 и 47, с просьбой установить в их подъездах электрические наклонные подъемники для детей-инвалидов. Просьба ими была высказана в связи с тем, что у них имеются дети-инвалиды-колясочники, и у них возникают большие сложности с выводом и, скажем так, на улицу детей. Поэтому после их обращения мною была направлена группа наших специалистов. Они посмотрели это все дело, изучили и действительно пришли к выводу о том, что нам необходимо установить электрические подъемники. После этого мы уже приняли принципиальное решение это сделать, и вот уже мы можем видеть установленные вот эти электрические подъемники. Я думаю, в городе, в Магасе, скажем так, должны быть условия созданы для всех категорий жителей, в том числе и для инвалидов, и поэтому вот это решение нами было принято незамедлительно. Для безопасности подъемник оснащен поручнями, которые опускаются в момент движения, и нескользящей платформой. Края при движении поднимаются, образуя борты. В сложенном виде платформа отступает от стены подъезда не более чем на 25 сантиметров и не создает неудобства другим жильцам. Муслим Ганиев, Мухаммед Дарсигов, Магас 24.